Самое яркое впечатление, с которого началась моя программа, это костер. Объединяющая получилась история, на которой все собирались и действительно классно общались. Вся программа, на самом деле, для меня была такой демонстрацией каких-то моих качеств, моих черт характера, каких-то психологических особенностей, проблем, которые проявляются в разных ситуациях. Собрать 26 взрослых мужиков, чтобы они вполне себе комфортно, используя, провели время, кто-то стал друзьями, кто-то прекрасно пообщался, получили результаты. Это действительно круто. Алексею, Дмитрию спасибо. Это большой труд, который многим на самом деле не виден. Я доволен, что приехал, ни на что не отвлекался и прям погрузился в классную атмосферу.